ИПАМ-7 и 900– это уникальные продукты на основе экстрактов прополиса, маточного пчелиного молочка и растений. ИПАМ-7 повышает работоспособность у здоровых людей. Его используют при первых признаках простуды, гриппа, ОРВИ, при остром и хроническом рините, аллергическом полинозе, при конъюнктивите, для профилактики во время эпидемии гриппа. ИПАМ-900 используется при острых хронических инфекциях верхних дыхательных путей, бронхов, легких и других заболеваний бактериальной природы. Применяется при воспалении в суставах, при увеличении и воспалении лимфатических узлов.